Всем привет! Продолжаем находить и показывать для вас интересные товары с Алиэкспресс по самым низким ценам. Сегодня у нас на обзоре товар, который в наших магазинах за такую цену вы точно не найдете. У товара множество положительных отзывов, что говорит о высоком качестве. Также стоит отметить, что доставка довольно быстрая и, как мы говорили, очень приятная цена. А если при покупке использовать кэшбэк, то сэкономить можно еще больше. Чтобы ознакомиться с товаром, перейдите по ссылке в описании под этим видео. Спасибо, что вы смотрите нас, а мы и дальше будем находить товары по самой низкой цене и радовать вас. Всем пока, увидимся в следующем видео.